Когда близость становится больше, чем секс, язык бессознательного после интимности. Многие женщины задаются вопросом, как понять, что для мужчины близость – это не просто физическое удовлетворение, а нечто большее. Что это не игра и не случайная страсть, а отклик его души. Карл Юнг дал бы на это свой ответ. Для него близость никогда не была только телесным актом. Это всегда соприкосновение бессознательного, архетипов, глубинных сил. И именно после близости можно увидеть, что на самом деле происходит в душе мужчины. Большинство мужчин могут скрывать свои чувства в повседневной жизни. Они могут быть сдержанными, холодными, рациональными. Но после близости маски спадают. В этот момент бессознательное проявляется особенно ярко. И именно тогда можно заметить, это был просто секс или это стало чем-то большим. Если после близости мужчина отворачивается, замыкается в себе, спешит уйти, скорее всего, это было только физическое. Его душа не открылась, и его бессознательное осталось закрытым. Он получил удовольствие, но ничего больше не произошло. Это не значит, что женщина плоха. Это значит, что для него эта встреча не стала событием души. Но есть другое поведение, которое показывает, что для мужчины это больше, чем секс. Он задерживается, он ищет прикосновения. Даже когда акт закончен, он смотрит в глаза. Он молчит, но в этом молчании глубина. Он не спешит убежать, потому что его душа все еще говорит. Карл Юнг подчеркивал, что в мужчине пробуждается анима, женский образ в его душе, его способность к чувствам, нежности, любви. Если после близости он становится мягче, теплее, внимательнее, это значит, что его анима откликнулась. Для него это было не только телом, но и душой. Женщина часто чувствует это интуитивно. Она понимает, что-то изменилось. Его энергия стала другой. Он словно обнажен не только физически, но и эмоционально. Если мужчина позволяет себе остаться в этом состоянии рядом с женщиной, значит, он доверяет ей. А доверие – это главный признак того, что это больше, чем секс. Какие признаки показывают, что мужчина пережил нечто большее? Он хочет быть рядом после близости, а не убегать. Он проявляет заботу, накрывает одеялом, держит за руку, интересуется ее состоянием. Его взгляд становится мягким, а жесты – медленными. Он может замолчать, но это молчание не холодное, а глубокое, наполненное. Он хочет говорить или наоборот, хочет просто молчать рядом, но в обоих случаях это не пустота, а связь. Юнг сказал бы, бессознательное всегда выдает правду. Мужчина может притворяться в словах, но после близости он не может скрыть то, что чувствует на самом деле. Его тело, его жесты, его энергия говорят честнее любых фраз. Если он ведет себя так, словно хочет продолжить быть рядом, это значит, для него это больше, чем секс. Его душа откликнулась. Женщина стала для него не объектом, а символом. Она пробудила в нем то, что живет глубже инстинктов. Важно понять, не каждый мужчина готов к этому. Для многих близость остается только телом. Но когда встречается та женщина, которая касается его бессознательного, он меняется. И тогда после близости он ведет себя иначе. Он не может уйти, потому что его душа еще там. Женщина должна помнить, незабываемо ее делает не техника и не внешность, а ее способность быть настоящей. Мужчина чувствует это, даже если сам не осознает. Если она была искренней, если ее энергия шла из глубины, это коснется его души. И тогда его поведение после близости будет говорить больше, чем слова. Юнг говорил, любовь – это встреча душ. Секс становится любовью тогда, когда мужчина после него остается, когда он не убегает от тишины, а находит в ней смысл, когда он ищет взгляд женщины не из привычки, а потому что ему важно увидеть ее душу. Такое поведение невозможно поделать. Оно рождается изнутри. И если женщина это видит, она должна знать, это больше, чем секс. Это прикосновение к его бессознательному. Это встреча, которая изменяет обоих. Почему после близости мужчина показывает свою истинную сущность? Многие женщины замечали, один мужчина после близости отворачивается и замыкается, другой остается, прижимает к себе, держит за руку. Для Юнга эти детали не были бы случайностью. Он сказал бы, именно в такие моменты бессознательное говорит громче всего. Почему так происходит?
Потому что после близости человек остается без защиты. Все социальные роли, маски, привычные механизмы контроля временно исчезают. Мужчина может быть холодным днем, сильным на работе, собранным с друзьями, но в эти минуты он настоящий. И именно тогда становится ясно, это было просто удовлетворение или встреча душ. Если после близости он спешит уйти, отворачивается или старается разорвать тишину пустыми словами, это знак, что он не готов встретиться со своей глубиной. Для него это остается на уровне тела. Но если он ищет близости, даже после акта, если его жесты мягкие, если он словно не хочет прерывать контакт, это говорит о большем. Юнг писал, настоящее бессознательное всегда выражается в символах. И поведение мужчины после близости – это символ. Символ того, насколько глубоко его коснулась женщина. Если она осталась для него только телом, то и отношение будет поверхностным. Но если она стала для него архетипом, символом его аниме, то он не сможет остаться равнодушным. Что значит аниме для мужчины? Это внутренняя часть его души, которая соединяет его с эмоциями, чувствами, нежностью. Многие мужчины всю жизнь отрицают эту сторону себя, боясь показаться слабыми. Но в близости она пробуждается. И если женщина коснулась этой глубины, он почувствует, что это не просто секс. Признаки, что это больше, чем секс. Его молчание становится не пустым, а теплым. Он не бежит от него, а остается в нем рядом с женщиной. Его прикосновения продолжаются, он гладит волосы, держит руку, обнимает. Его взгляд мягкий, и в нем нет привычной защиты. Он делится своими мыслями, даже теми, которые обычно скрывает. Он остается внимательным, заботливым, словно близость только усилила его чувства. Он словно теряет счет времени, потому что хочет продлить контакт душ, а не только тел. Женщина всегда чувствует это. Интуиция подсказывает ей, что мужчина не просто удовлетворен, а изменен, что в нем что-то открылось. И это главный ответ. Если после близости его поведение меняется в сторону тепла, доверия, нежности, значит, это больше, чем секс. Юнг говорил, любовь начинается там, где заканчивается использование другого человека. Секс становится любовью тогда, когда мужчина после него не закрывается, а открывается. Когда он перестает играть роль и становится самим собой. Мужчина может забыть случайную близость. Он может стереть из памяти десятки встреч, где было только тело. Но он никогда не забудет ту женщину, которая прикоснулась к его душе, потому что его бессознательное будет возвращать его к ней снова и снова. Даже спустя годы, даже в новых отношениях, даже в снах. Именно поэтому важно смотреть не на слова, а на поведение. Мужчина может обещать любовь, но исчезнуть. Может говорить о чувствах, но отдаляться после близости. Истина в его действиях. Если он остается, если ищет связь, если его энергия меняется, значит, это больше, чем секс. Заключение: истина в мелочах. Карл Юнг сказал бы, после близости мужчина показывает не то, что он думает, а то, что он чувствует. И если в эти минуты он тянется к женщине, если его душа остается рядом, значит, эта встреча стала больше, чем физическая. Это стала встреча двух душ. И такие встречи остаются в памяти навсегда, потому что тело забывает, а душа никогда.